Ангелы, заявляйте, что если вы слушаете это послание сегодня, то это потому, что ваше будущее будет очень многообещающим. Вам просто нужно иметь веру. Мне нужно, чтобы вы сделали важное открытие, чтобы ваша жизнь могла быть восстановлена, и с этого момента вы могли бы привлечь большое финансовое процветание. Не пугайтесь ситуации, через которую вы проходите, потому что сегодня Бог даст вам прекрасную возможность стать успешным человеком. Пожалуйста, не игнорируйте это видео. Это искреннее послание от Бога благословить вашу жизнь сегодня. Но прежде чем мы продолжим, пожалуйста, поставьте лайк этому видео, чтобы оно увидело больше людей. Подпишитесь на канал и активируйте колокольчик, чтобы получать больше подобных сообщений. Ангелы готовы отразить весь негатив, и с этого момента вы будете жить жизнью, полной процветания. Бог освобождает вас от ваших вредных привычек и показывает вам путь, по которому нужно идти. Он будет все больше освещать каждое ваше решение. Помните, что если вы сегодня решили послушать это послание, то это было не случайно. Бог приготовил этот момент, чтобы благословить вас. Каждое послание, которое вы услышите, станет благословением, которое достигнет вашего дома. Все, что было трудным, станет легким. Это будет одна из многих побед. Закройте глаза и скажите: «Дорогой Бог, я желаю быть благословленным, даже несмотря на то, что у меня были тяжелые моменты. Храни веру в Отца и Сына. Если ты доверяешь Господу всем своим сердцем, ничто не помешает тебе стать великим человеком в этой жизни. Никогда не теряй веры и сохраняй надежду. Бог никогда не оставит тебя, и многие великие что-то все равно произойдет. Просто поверьте, что вы можете помочь своим близким. Напишите: «Я верю в моего Бога», чтобы каждый день был выполнен, и чтобы вы могли изменить свою реальность, привлекая финансовое изобилие для построения своего будущего. Ангелы показывают, что кто-то глубоко влюблен в вас. Вам нужно остаться до конца, чтобы узнать, кто это. Бог исцеляет всех больных людей, которые хотят добиться успеха в жизни, раскаиваются во всем и решают серьезно посвятить себя делу вместе с вами. Вся тьма в вашей жизни закончится, и Отец пошлет вам мудрость, чтобы принять лучшие решения и достичь финансовой свободы. Когда кто-то пытается унизить тебя, помни, что ты рожден, чтобы побеждать, и что никто не может судить тебя, кроме нашего Отца. Бог говорит, что каждый раз, когда вы будете падать и подниматься, всегда ища лучший способ изменить свою жизнь, это будет не напрасно. В этом году вы будете богаты. Господь посылает в ваш дом изобилие, и у вас будут хорошие урожаи. Благодаря этому сообщению ваш стол будет полон, и вы будете жить в достатке. Аминь. В этом послании Бог хочет открыть вам что-то особенное, но только самые способные и смелые останутся до конца, чтобы заявить об этом. Вчера вечером Бог освободил тебя из ловушки врага. Я очень благодарен, что ты бодрствуешь, ведь это великая привилегия, дарованная тебе Господом. Мой верный Бог, прокомментируй это, поскольку это поможет тебе претендовать на все благословения. Уже сегодня, в конце дня, ты получишь самую важную новость в своей жизни.
Напишите «Я верю в Божий план», направленный на то, чтобы любое чувство беспокойства и боли в вашем сердце исчезло прямо сейчас, и чтобы каждый глаз в вашей жизни исчез во имя Иисуса. Помните ли вы Иова, который мог все вынести, но никогда не терял веры в Бога? За короткое время он возвысился, и все, что он потерял, вернулось ему вдвойне. То же самое может случиться и с вами. Только Бог может изменить вашу реальность в одночасье, и те, кто следует Его заповедям, смогут войти в Царство Небесное. Сынок, если бы ты знал, какая великая победа вот-вот придет в твою жизнь, ты бы прыгал от радости. Огромное богатство приготовлено. Бог знает все, и Его справедливость не подводит. Все ваши усилия не будут напрасны. Эти страдания станут лучшим этапом вашей жизни. Бог просил вас почитать отца и мать, и благодаря вашему послушанию ваши дни на земле будут мирными и продолжительными. Аминь. Возлюби ближнего своего, как самого себя, потому что единственный способ улучшить все через любовь. Ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал, если верите в Бога. Бог обладает чем-то необыкновенным, но только те, кто останется до конца и примет это послание, получат все благословения. Чем больше вы будете хвалить во имя Бога, тем больше финансовых чудес произойдет завтра. Проснувшись, вас ждут отличные новости. Напиши номер 1515, чтобы подтвердить, что работа Господа завершена и что Вселенная благосклонна к тебе и ждет многообещающее будущее, сынок. Вы собираетесь стать преуспевающим человеком. Просто доверьтесь Божьему времени и никогда не отклоняйтесь от наших посланий. Все ваши мечты сбудутся. Даже в этом сообщении Бог откроет вам о ком-то, кто притворялся, что вы ему нравитесь, но всегда завидовал, потому что вы особенный. Посвящайте себя каждый день, потому что Бог сбил людей с толку, чтобы они поставили на вашем пути то, чего вы всегда хотели. Ты заслуживаешь это. Прокомментируйте: «Бог – мой защитник», и теперь божественная защита обрушится на вашу жизнь. Любое зло, угрожающее вам, будет отвергнуто. Величайший ангел откроет то, чего давно желали, но необходимо выслушать всю эту посланную Богом весть, пока не стало слишком поздно. Аминь. Пожалуйста, обратите пристальное внимание на это чрезвычайно важное послание, которое Бог приготовил для вас. Не стоит недооценивать это, так как вы можете потерять все блага, предназначенные вам. Ангелы показывают вам грандиозное видение, в котором вы добьетесь успеха, но важно, чтобы вы оставались стойкими до конца, чтобы Бог даровал вам окончательную награду. Бог открывает, что следующий месяц будет полон многочисленных возможностей в вашей жизни, и все ваши долги будут уплачены им. Напишите 1212, чтобы сообщить о великом чуде, которое Бог приготовил исключительно для вас. Это чудо произойдет в ближайшие несколько часов, поэтому полностью доверьтесь Его святому Слову. Никогда не думайте о том, чтобы отказаться от своей мечты, потому что каждый день я буду освещать ваши пути, чтобы вы росли все больше и больше. Бог дарует вам хорошее здоровье и необходимые силы для достижения ваших целей впредь. Аминь.
Вы – обетование Отца, и любые невзгоды преодолеются, как написано. Вы станете великим победителем, потому что Бог будет вести вас. Напишите: «Я победитель. Я Дитя Божье». Он пошлет несколько ангелов, чтобы защитить ваш дом, так как за ночь в него проникло много негатива, но этому скоро придет конец. Задумывались ли вы когда-нибудь о том, как сильно Бог любит вас и как Он освободил вас от стольких искушений и опасностей, которые враг поставил на вашем пути, чтобы сломить вас? Я глубоко благодарен за Его безусловную любовь. Бог отмечает, что Он не может жить без вас, поэтому это призыв к тому, чтобы все, что причинило вам боль или печаль, воплотилось в мечты. Божественный свет нашего Отца светил ваши проекты. В конце этого года вы сможете приобрести дом и помочь всем тем, кто всегда в вас верил. Если вы зашли так далеко, будьте уверены, что дождь благословений прольется в вашу жизнь. И ваши проекты начнут чудесным образом реализовываться. Бог послал меня сказать вам, что вы очень близки к достижению долгожданной финансовой свободы, которой вы так заслуживаете. Запишите 333, так как это будет самое большое требование для всех благословений, которые придут в вашу жизнь в ближайшие 12 часов. В следующие 23 часа вы получите благословение, которое изменит вашу реальность и приведет вас к великому процветанию. Сохраняйте надежду, потому что там, где обитает Бог, много побед. Ваша семья нуждается в вас и гордится вами. Бог говорит вам, что вы особенные и что ваше время близко. Вам просто нужно еще крепче держаться за эти послания, и вы увидите, как произойдут чудесные вещи. Пишите: «Я всегда слушаю послания Бога». Ангелы освободят вас из ловушек врага, потому что Бог положил свою руку на вашу жизнь, и никто не сможет вас сломить. Будьте благодарны каждый день за возможности, которые дал вам Бог. Бог поместил в ваш дом благословения, которых вы заслуживаете, и у вас будет будущее, полное процветание. Скажите: «Боже, я благодарен каждый день». Это будет способствовать тому, чтобы ваша жизнь стала более благословенной, и вы жили с большим счастьем. Бог пришел сказать вам, что отныне Он будет отвечать за ваши проекты, и в ближайшие недели произойдет много чудесных вещей. Бог открыл, что кому-то из вашей семьи суждено было уйти, но милость Господа вмешалась в их жизнь, потому что Он глубоко любит вас. Напиши: «Я люблю тебя, Боже». Большое спасибо, что зашли так далеко. Это будет иметь решающее значение для того, чтобы все ваши самые большие мечты сбылись даже в этом году. Просто поверь, дитя мое. Вы должны знать, что вам всегда нужен Бог в вашей жизни, чтобы все шло хорошо и чтобы у вас были силы противостоять своим целям и планам в жизни. Оставайтесь в мире, и ничто не заставит вас дрожать, потому что вы только что получили последнюю награду. Ваша душа защищена руками Божьими. Аминь. Бог говорит: «Позволь мне утешить тебя, осушить твои слезы и окутать тебя своей мантией. Я хочу обнять тебя и устранить всю горечь из твоей души, наполнив тебя сладостью моей любви и нежностью моей привязанности.
Я хочу, чтобы тебе было хорошо. Я знаю, что сегодня, как никогда, ты нуждаешься во мне, но я не прихожу требовать от тебя чего-либо. Я лишь ищу твоего доверия. Я не прошу большего. Я не привожу список условий для того, чтобы вы получили мой покой. Я только прошу, чтобы вы позволили мне приблизиться без страха. Я знаю, что ваше сердце ранено, но я прихожу, чтобы исцелить вас. Мне нравится, когда вы говорите со мной, когда вы обращаетесь ко мне, и когда ты полностью доверяешь мне, чтобы рассказать мне о своих чувствах. Я слушал тебя этим утром, и хотя твоих слов было немного, твоя искренность и намерение – это то, что имеет значение. Мне не нужно большего. Напиши: ты мне действительно нужен. Точка. Однажды я сказал тебе, что если бы у тебя была вера, даже маленькая, как горчичное зерно, этого было бы достаточно, чтобы твоя молитва была услышана на небесном престоле. Именно там решается твоя судьба. Оттуда я посылаю тебе комфорт. Оттуда я показываю тебе свою любовь. Я знаю, что тебе нужно, и дам это тебе по моей воле. Все мои ответы всегда будут для твоего блага. А пока я хочу, чтобы ты оставался спокойным, когда страх приходит. Помните мои слова, когда несчастья стучатся в вашу дверь. Ответьте им: это мой Отец, мой пастырь, мой наставник и мой кормилец. Он всегда спасает меня, и я знаю, что Он поможет мне и сегодня. Держите ноги на моем пути. Не смотрите налево и не поворачивайтесь направо. Сосредоточьтесь на цели, которую я имею для вас. Напишите: я сосредоточен. Я в вере. Завтра может появиться множество отвлекающих факторов, которые отвлекут ваш взгляд и наполнят ваш разум пустыми фантазиями, но вы наполнитесь моим словом, и ваш разум укрепится и укрепится. Ничто и никто не сможет отвлечь вас от той цели, которую я имею для вас. Не допускайте сомнений и негативных мыслей. Я всегда в курсе ваших потребностей, и мне важно, что вы чувствуете. Я оставляю тебе свой покой. Я доверяю это тебе. Примите это с верой, потому что мир никогда не даст вам того духовного спокойствия, которое могу предложить вам только я. Я услышал тебя, когда ты сказал, что я тебе нужен. В моем присутствии я принял ваше поклонение. Мой ответ уже в пути. Подождите и получите его. Отпразднуйте своим голосом чудо, которое я совершу в вас сегодня. Я хочу, чтобы ты почувствовал мою любовь, погрузился в реку моего духа и почувствовал себя полным и удовлетворенным такой сильной любовью. Бог говорит: «Я знаю, что ты веришь в меня». Ты проявляешь веру каждый день. Ты просыпаешься полный энтузиазма, потому что знаешь, что я люблю тебя и я с тобой. Твоя душа постепенно наполняется. По данные я уже удалил, наблюдаю, что, не пья живую воду, которую я предлагаю вам, когда вы со мной в молитве, у вас пересыхает сердце. Хотя вы этого сейчас не чувствуете и не видите, ты чувствуешь себя хорошо и окреп благодаря своей вере. Поздравляю тебя, ты на правильном пути, но постепенно ты можешь отклониться,
и если потеряешь эту святую тоску по моему божественному прикосновению, пиши, я продолжаю твой путь, у тебя есть вера, и я повторю это тебе. Но теперь ты должен исполниться моим Святым Духом. Я дарую тебе божественную и сверхъестественную силу, которая поднимет тебя на уровень, где твоя вера будет творить еще большие и чудесные чудеса, чем ты видел и знал. До сегодняшнего дня. Более 2000 лет назад я дал вам обещание, я сказал вам, что вы будете творить большие чудеса. И если вы не понимаете этого прямо сейчас, все в порядке, в любом случае вы не можете стремиться к тому, чтобы чудеса происходили с вашими, это божественная сила. Это дар, который вы получите на коленях в молитве, с готовым сердцем полностью отдаться из любви. Нет, я не могу вложить этот прекрасный дар в гордый дух, который зря тратит время на поиск одобрения и аплодисментов других. Я ищу смиренное и раскаявшееся сердце, которое признает свои ошибки и стремится служить мне преданно и искренне, не ожидая признания от других, не ища человеческих званий, наград и трофеев, не заключая договоров с теми, кто одевается ангелами света. Обмануть мой народ. Я ищу тебя, и я нашел тебя. У тебя есть такое готовое сердце, которое нужно формировать. А теперь приходите и прогуляйтесь, ступите босыми ногами на берег этой реки, почувствуйте, как эта чистая и прозрачная вода касается вашей кожи и волнует ваши чувства. Продвигайтесь постепенно, пока не погрузитесь в воду, позвольте своей голове намокнуть, позвольте реке вытеснить из вашего ума каждую мысль о поражении и нечистоте. Отдайте мне свое сердце, и вы получите силу, когда мой Святой Дух придет и охватит все ваше существо, вашу семью, вашу жизнь, ваш образ мышления и бытия, все изменится. Я дам тебе сверхъестественную силу, чтобы преодолеть твои страхи. Мое благословение будет на твоем доме. Аминь. Бог говорит: почувствуй сладость моих слов, любовь и силу, исходящие из моих уст. Ты позвал меня посреди своих мыслей, в твоем сердце глубокая потребность, и я прихожу, чтобы показать тебе, как сильно я тебя люблю. Моя привязанность не иссякает со временем. Мое присутствие не отдаляет тебя даже в самые худшие моменты. Не полагайтесь так сильно на свои эмоции, они обманывают их. Волнуют вас, как ветер трясет пшеницу. Они хотят, чтобы вы потеряли то доверие, которое мы строили вместе в течение стольких зим и весен, идя рука об руку. Ты думаешь, что твоей веры недостаточно, что проходят годы, и тебе кажется, что ты ничего не добился, что ты отстаешь на пути, как неудачник. Ты чувствуешь, что те, кого ты любишь, отдаляются от тебя, и иногда ты плакал, думая, что я тоже ушел, что я бросил тебя и забыл о тебе. Но сегодня я пришел напомнить вам, что я всегда был здесь. Я делаю это именно для того, чтобы ты увидел, как сильно я тебя люблю, и чтобы тебе стало легче в этот момент. Напиши: «Я доверяю тебе, Отец». Позволь мне излить те слезы, которые поразили твое сердце. Не пытайтесь нести на своих плечах бремя вины, которую навязывают вам другие. Я хочу, чтобы твоя вера была тверда в моем слове, чтобы твой мир основывался на моих обещаниях,
и чтобы у тебя была та уверенность, что я всегда буду с тобой, чтобы я не колебался, когда ты чувствуешь себя одиноким, когда превратности жизни ударит тебя и причинить тебе раны. Боль призвана напоминать вам, что вы живы, и что после боли приходит исцеление, после скорби приходит победа. Я здесь, чтобы исцелить вас, утешить вас, воодушевить вас. Я повторяю снова и снова: не бойтесь, и я делаю это для того, чтобы мои слова запечатлелись в вашей памяти, и чтобы мой голос величественно резонировал каждое утро, когда вы просыпаетесь. Послушай меня, я здесь, рядом с тобой, и с глубочайшей любовью говорю тебе, что люблю тебя. Бог говорит: в своей повседневной жизни доверяй. Вы столкнетесь с неожиданными ситуациями, но вы выйдете сильнее. Моя сила в тебе, моей благодати достаточно. Мои обещания заверяют тебя, что я никогда не оставлю тебя, и что после бури наступит спокойствие. Вы будете спокойны, наполнены радостью и силой, и проживите свою жизнь в полной мере с силой, которую я вам даю. Я тебя люблю. Есть выход, есть надежда на вашу проблему, да, есть решение. Бог знает все ваши шаги и хочет действовать в вашей духовной жизни, принося мир и славу. Ангелы предупреждают, что те, кто игнорирует это послание, не получат благословений и чудес за непослушание Богу. Напишите 5656, чтобы подтвердить, что Вселенная на вашей стороне, принося положительную энергию в вашу финансовую жизнь сегодня. Бог справедлив, и даже если вы все делаете правильно, Он возвысит вас, чтобы вы пожинали плоды божественности и процветания. Однажды Бог вернется, и каждое утро, когда вы просыпаетесь и дышите, вы получаете новую возможность приложить все усилия и возобновить путь Евангелия. Дорогое дитя, очень важно, чтобы ты понимал ценность каждой минуты, которую ты посвятил слушанию нашего послания, потому что Бог рядом с тобой, и ничто не может помешать обещанию, которое Он дал тебе. Бог велит нам никогда не отворачиваться от тех, кто постоянно помогает нам, и через то, что Он запланировал для вас, у вас будет возможность отплатить каждому из них. Комментируйте с убеждением, что Бог никогда не терпит неудачу в своей миссии, и что в жизни человека, которого вы в какой-то момент глубоко любили, суждено великое преобразование. Бог идет с вами, защищая вас и принося добро, но Он предупреждал вас о неминуемой опасности, к которой вы должны отнестись серьезно. Повторите теперь: «Господи, прошу Тебя увести меня от зависти, потому что я знаю, что перед Отцом Небесным никто не имеет права судить меня». Нам всем необходимо божественное руководство, чтобы наше путешествие развивалось по Божьему плану, и ты, мое дорогое дитя, не исключение. Ангелы открывают, что ваше прибытие в этот момент имело огромное значение, и вскоре вы пожнете плоды того, что Господь приготовил для вас. Бог предоставит большие возможности в твоей жизни, сын мой, и когда ты меньше всего этого ожидаешь, ты поднимешь глаза к небу и поблагодаришь Его за достигнутые достижения. О вас заботятся ангелы, посланные самим Богом для обеспечения защиты от нападок зависти и злобы. Бог открыл, что вскоре вы получите высшую награду согласно Его обещанию. Пожалуйста, поделитесь этим сообщением с другими, и добро проявится.
Не беспокойтесь о тех, кто вас не ценит, или о возникающих проблемах. Если вы продолжите молиться Богу и стремиться быть лучшим, то то, что Бог запланировал для вас, произойдет в нужное время. Вам не нужно будет гнаться за Ним, потому что сам Бог придет с вами. Он будет с тобой всю твою жизнь, заботясь о тебе, пока ты не состаришься, как говорит Исайя. 464. Бог говорит с вами сегодня, видя ваше физическое и эмоциональное истощение. Продолжайте идти, Он даст вам силу и благосклонность. Бог пошлет помощь и деньги так, как вы никогда не думали, что это возможно, и вашим страданиям придет конец. Бог исцелит ваши раны, восстановит то, что вы потеряли, и обеспечит все, что вам нужно. Он превратит вашу печаль в возможность, а ваши проблемы в решимость. То, что враг хотел причинить вред, Бог употребит во благо. Не волнуйтесь, все уже происходит. Сегодня Бог принесет улучшение, исцеление и чудеса в вашу жизнь, и Он будет с вами во всех трудностях. Когда Бог откроет для вас новую дверь, вы поймете, почему враг так упорно сражался против вас. Позвольте Богу взять под свой контроль и помочь вам решить любую проблему. Верьте, что Он даст вам силы все преодолеть. Я отдаю все свои печали, беспокойства, сомнения, страхи и тревоги Богу, прося Его очистить меня во имя Иисуса. Если это должно произойти, то это будет в нужное Богу время. Вам не придется ничего форсировать. Что исходит от Него, так имейте мир, зная, что предназначенное вам будет, или даже лучше. Если вы верите в Бога, напишите «Аминь», чтобы получить благословение. Если вы дошли до этого момента, напишите «Я люблю тебя, Господь». Если Слово Божье было полезно для вас сегодня, оставьте свое «Аминь» в комментариях. Дорогой Бог, в этот момент молитвы я предстаю перед Тобой с сердцем, полным смирения и благодарности. Я благодарю Вас за каждый новый рассвет, который Вы мне дарите, за возможности для обучения и роста, а также за каждого близкого человека, которого Вы поместили в мою жизнь, чтобы поддержать и помочь мне. Небесный Отец, я прошу Тебя продолжать направлять и защищать меня на каждом моем шаге. Освети мой путь своей божественной мудростью, чтобы я мог принимать справедливые и мудрые решения в своей жизни. Сталкиваясь с невзгодами и преодолевая трудности с верой и мужеством, я признаю, что я несовершенен и совершаю ошибки. Я прошу Вашей помощи, чтобы учиться на своих неудачах и становиться лучше с каждым днем. Даруй мне благодать прощать себя и других, позволяя любви и пониманию преобладать в моем сердце. Уделяйте время молитве в течение дня, и в моем присутствии я дам вам веру и убежденность в том, что вы свободны от долгов и угнетения. Ваши враги будут связаны, побеждены, пристыжены и изгнаны. Однако вам необходимо каждый день посвящать время тому, чтобы наполниться силой и верой и понять мою волю. Ваша жизнь может измениться в одночасье, но я должен искоренить проблему, которая наполняет вашу жизнь тревогой. Это глубоко укоренившаяся проблема, похороненная в вашем прошлом и скрытая от вашего взгляда. Напишите «Спасибо, Боже» и поделитесь этим видео с 5 людьми, которые верят в Бога.
Вы думали, что оно забыто, но оно вернулось, разрушив ваши эмоции и принеся в дом боль и разлад. Ты знаешь, что у меня есть сила освободить тебя, поэтому позволь мне сделать это по-своему. Если вы действительно желаете освободиться от этого рабства как можно скорее, не теряйте терпения, если не увидите результатов через день. Я не даю вам временного средства, я устраню причину вашей боли своими руками. Если вы расстроились, успокойтесь. Если ты впадешь в отчаяние, вспомни мои обещания, и пусть твоя душа наполнится спокойствием, когда ты подумаешь о них. Вы просили меня освободиться от всех этих проблем, и я вас не разочарую. Давайте начнем сегодня с укрепления отношений, которые у вас должны быть со мной. Не приходи какое-то время говорить добрые слова, а потом выйдешь из дома и забудешь, что мы друзья. Если вы поклоняетесь и восхваляете меня своим сердцем и устами, я хочу видеть такое отношение днем и ночью в вашей жизни, в вашей семье, в вашем доме, в вашей работе, куда бы вы ни пошли, в ваших проектах, в ваших планах и во всем, что вы делаете. Хотеть сделать. Я излил дождь своего святого присутствия на все, что касается вашей жизни. Я даю тебе возможность, о которой ты просил. Но если ты хочешь быть полностью свободным от всех цепей, уз, давления и проклятий, твоя душа должна погрузиться в реку моей любви. Ты поймешь нечто чудесное, твои проблемы исчезнут одна за другой, когда ты узнаешь меня поближе и позволишь мне занять достойное место в твоем сердце. Аминь. Закончив эту молитву, поделитесь ею с 5 людьми. Сделайте так, чтобы это сообщение дошло до большего количества людей. Отправьте его 5 своим друзьям из контактов WhatsApp. Не разрывайте эту цепочку. Я верю в тебя, я верю в твою силу и верю в твою способность изменить мир вокруг себя. Если ваша вера сильна, напишите «Я делюсь с Богом». Я знаю, что вы сегодня будете заняты, поэтому беру на себя инициативу и предлагаю разделить прекрасный момент молитвы. Я просто хочу напомнить вашему сердцу об источнике всех ваших благословений. Я не хочу, чтобы вы потеряли счет из-за такого количества обязанностей и в конце дня утомились, не зная, что делать. Я хочу дать вам силы, чтобы вы могли преодолевать и противостоять всем трудностям с твердостью и мужеством. Твоя вера отражается в твоем взгляде, и я хочу, чтобы перед тобой открылись двери, когда ты почувствуешь мое присутствие. Я надеюсь, что вы поверите, потому что это произойдет. Даже если вы не верите, двери откроются, но войдет кто-то другой, а вы останетесь снаружи из-за вашего неверия. Вам необходимо обновить свои силы и найти поддержку, которая побудит вас двигаться, мечтать и работать с самоотверженностью, с верой, которая у вас есть. Ты знаешь, что я веду тебя в лучшее место. Вы поверили и упорствовали на этом пути, но враг подстерегает, как рыкающий лев, ища. Разум, у меня всегда будет самое лучшее для тебя. Сохраняйте настрой и убежденность. Не позволяйте страху или отчаянию иметь место в вашей жизни. Я знаю, что твое будущее полно благополучия и благословений. Ты будешь вечно окружен моим миром и любовью.
точно так же, как ваша семья будет защищена. Я щедро вознагражу вас за то, что вы посвятили мне это время своего дня. Теперь вы подниметесь со сверхъестественной силой. Я открою ваше понимание и духовное видение, чтобы вы могли оценить все чудесные благословения, которые приходят в вашу жизнь. Сохрани эту улыбку на своем лице, а она наполняет меня счастьем. И если ты хорошо выглядишь, в конце концов ты будешь похож на меня. Я надеюсь увидеть вас здесь снова. Не уставайте доверять мне, хотя ваше ожидание может показаться долгим, награда ваша будет велика. Возлюбленные дети мои, да пребудут над вами мир и благословение Господне. Я пришел к вам сегодня, чтобы предложить свою вечную любовь и руководство. Пусть ваши сердца будут наполнены верой и убежденностью, пусть страх и отчаяние не овладевают вашими жизнями. Я заверяю вас, что ваше будущее изобилует процветанием и благословениями. Вы всегда будете окружены моим миром и любовью. Подобно тому, как оберегаются ваши семьи, я щедро вознаграждаю вас за то, что вы посвящаете мне это время вашего дня. Теперь вы подниметесь со сверхъестественной силой. Я открою ваше понимание и духовное зрение, чтобы вы могли оценить все чудесные благословения, которые приходят в вашу жизнь. Сохраняйте улыбку на своем лице, ибо она наполняет меня радостью. И когда вы будете выглядеть хорошо, то в конце концов станете похожи на меня. Я надеюсь увидеть вас здесь снова. Не уставайте доверять мне, ибо, хотя ожидание может показаться долгим, награда будет велика. Даже если слезы сотрут счастье с вашего лица, благословение принесет истинную радость вашему сердцу. Я не хочу, чтобы вы продолжали бороться с этой тревогой, вам нужен отдых. Давайте помолимся вместе. Господи, даруй нам милость, даруй нам бесконечную благодать. Мы пришли смиренно и с благодарностью за все благословения, которые Ты излил на нас. Сегодня мы возносим к Тебе наши души, зная, что Ты внимателен к нашим самым сокровенным нуждам и желаниям. Мы благодарим Тебя, Господи, за то, что через Твоих небесных посланников Ты посылаешь нам послания надежды и наставления. Мы признаем, что Ты – автор наших жизней и что в каждом из нас заложена великая цель. Мы молим Тебя, Отец Небесный, даровать нам решимость упорно идти к победе даже перед лицом жизненных испытаний. Мы просим, чтобы свет Твоего руководства освещал наш путь, а знание вело нас на каждом этапе. В Тебе мы находим обещание вечной жизни. Хотя мы можем столкнуться с трудностями, мы будем вознаграждены вечной радостью и уверенностью в Твоем утешении. Господи, мы молимся о самоуважении каждого, чтобы мы могли реализовать свой потенциал в Тебе. Пусть мы будем инструментами Твоего вдохновения, вселяющими уверенность и поддерживающими полноценную жизнь. Мы понимаем, что можем отклониться от курса, и поэтому обращаемся к Тебе за руководством, чтобы стойко преодолевать возникающие трудности. Возлюбленные, мы благодарим Вас за послание мира, которое Вы нам посылаете. Мы просим у Вас помощи в том, чтобы мудро и спокойно ориентироваться в этом беспокойном мире и осознавать, какими дарами Вы нас наделили.
Господь, мы признаем наши несовершенства и ошибки. Мы просим прощения из глубины наших сердец. Мы благодарим Тебя за Твою бесконечную милость, которая наполняет нас любовью и радостью, когда мы. Даже если ваши слезы стерли счастье с вашего лица, ваше благословение принесет истинную радость в ваше сердце. Я не хочу, чтобы вы продолжали бороться с этим беспокойством. Вам нужно отдохнуть. Помолимся вместе: Господи, дай нам милость, дай нам бесконечную благодать. Мы собираемся в смирении и благодарности за все благословения, которые Вы излили на нас. Сегодня мы возносим свою душу к Вам, зная, что Вы внимательны к нашим самым сокровенным нуждам и желаниям. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты послал нам послание надежды и руководства через Твоих небесных посланников. Мы признаем, что Вы являетесь автором нашей жизни и что внутри каждого из нас есть великая цель. Мы просим, Небесный Отец, чтобы Ты даровал нам решимость упорствовать в поисках победы, даже перед лицом испытаний, которые преподносит нам жизнь. Мы просим света Вашего руководства, чтобы осветить наш путь и знаний, которые будут вести нас на каждом этапе. В Тебе мы находим обещание вечной жизни. Хоть мы и столкнемся с трудностями, мы будем вознаграждены вечной радостью и обещанием Вашего утешения. Господь, мы молимся о самоуважении всех, чтобы мы могли осознать в Тебе наш потенциал. Пусть мы будем инструментами Вашего вдохновения, вселяющими уверенность и поддерживающими полноценную жизнь. Мы понимаем, что можем отклониться от курса, поэтому просим Вашего руководства, чтобы твердо решать возникающие проблемы. Возлюбленные, мы благодарим Вас за послание мира, которое Вы нам посылаете. Мы просим Вас помочь нам ориентироваться в этом беспокойном мире с мудростью и спокойствием, чтобы распознать дары, которые Вы нам даровали. Господь, мы осознаем, что мы несовершенны и совершаем ошибки. Мы просим прощения от всего сердца. Мы благодарим Тебя за Твою бесконечную милость, которая наполняет нас любовью и радостью, когда мы обращаемся к Тебе. Я сниму копирайт и изменю текст без изменения первоначального смысла. Вот измененный вариант. Я своими руками устраню причину вашей боли. Если вы расстроены, успокойтесь. Если вы отчаиваетесь, вспомните мои обещания, и пусть ваша душа наполнится миром, когда вы будете думать о них. Вы просили меня освободить вас от всех этих проблем, и я не разочарую вас. Давайте начнем сегодня с укрепления отношений, которые у вас должны быть со мной. Не просто приходите и говорите добрые слова, а потом уходите из дома и забывайте, что мы друзья. Если вы поклоняетесь и прославляете меня своим сердцем и устами, я хочу видеть такое отношение в вашей жизни, в вашей семье, в вашем доме, на вашей работе, куда бы вы ни пошли, в ваших проектах, в ваших планах и во всем, что вы хотите сделать. Я пролил дождь своего святого присутствия на все, что касается твоей жизни. Я даю вам возможность, о которой вы просили. Но если вы хотите полностью освободиться от всех цепей, уз, давления и проклятий, ваша душа должна погрузиться в реку моей любви. Вы испытаете нечто удивительное,
ваши проблемы будут исчезать одна за другой, когда вы лучше узнаете меня и позволите мне занять достойное место в вашем сердце. Аминь. После завершения этой молитвы поделитесь ею с 5 людьми. Сделайте так, чтобы это послание дошло до большего числа людей. Отправьте его 5 своим друзьям из списка контактов WhatsApp. Не разрывайте эту цепочку. Я верю в тебя, верю в твою силу и верю в твою способность изменить мир вокруг себя. Если ваша вера сильна, напишите «Я делюсь с Богом». Я знаю, что сегодня вы будете заняты, поэтому беру инициативу на себя и предлагаю разделить этот прекрасный момент молитвы. Я просто хочу напомнить вашему сердцу об источнике всех ваших благословений. Я не хочу, чтобы вы сбились с пути из-за такого количества обязательств и в конце дня устали, не зная, что делать. Я хочу дать вам силы, чтобы вы могли преодолеть и выдержать все трудности с твердостью и мужеством. Ваша вера отражается в вашем взгляде, и я хочу, чтобы перед вами открывались двери, когда вы почувствуете мое присутствие. Я надеюсь, что вы поверите, потому что это произойдет. Даже если вы не поверите, двери откроются, но войдет кто-то другой, а вы останетесь снаружи из-за своего неверия. Вам нужно восстановить свои силы и найти поддержку, которая побудит вас двигаться, мечтать и работать с самоотдачей, с верой, которая у вас есть. Вы знаете, что я веду вас в лучшее место. Вы верили и упорно шли по этому пути, но враг, как рыкающий лев, притаился и ищет. Помните, что я всегда буду иметь для вас самое лучшее. Сохраняйте свой настрой и убежденность. Не позволяйте страху и отчаянию овладеть вашей жизнью. Я знаю, что ваше будущее полно процветания и благословений. Вы будете вечно окружены моим миром и любовью. Как и ваша семья будет защищена, я щедро вознагражу вас за то, что вы посвятили мне это время своего дня. Теперь вы будете подниматься со сверхъестественной силой. Я открою ваше понимание и духовное зрение, чтобы вы могли оценить все чудесные благословения, которые приходят в вашу жизнь. Сохраняйте улыбку на своем лице, она наполняет меня радостью. И если вы будете хорошо выглядеть, то со временем станете похожи на меня. Я надеюсь увидеть вас здесь снова. Не уставайте доверять мне, пусть ожидание покажется вам долгим, но награда будет велика. Возлюбленные дети мои, да пребудут над вами мир и благословение Господне. Я пришел к вам сегодня, чтобы предложить свою вечную любовь и руководство. Пусть ваши сердца будут наполнены верой и убежденностью, пусть страх и отчаяние не овладевают вашими жизнями. Я заверяю вас, что ваше будущее будет изобиловать процветанием и благословениями. Вы всегда будете окружены моим миром и любовью. Примите нас, преданных своей цели, живущих с благодарностью и смирением. Господь, даруй нам способность излучать Твой свет и любовь, чтобы те, кто соприкасается с нами, могли быть привлечены к Твоей работе. Когда мы идем сквозь неопределенность жизни, мы верим, что Вы рядом с нами, направляя и защищая нас.